Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Сегодня речь в нашей программе пойдет о том, как научиться жить просто. Говорят, что японцу, чтобы собраться в дорогу, достаточно 5 минут. Его способность жить без пут, мебели, с минимальным количеством одежды дает ему преимущество в этой борьбе, называемой жизнью. Действительно, это умение не усложнять свою жизнь ненужными предметами на первый взгляд кажется нетрудным. Но на самом деле мы давно разучились жить просто. У нас слишком большой выбор, слишком много желаний и слишком много потребностей. На протяжении многих веков философы и мудрецы упорно напоминают нам о принципе простоты. Принцип простоты заключается в том, что чем меньше у тебя вещей, а следовательно и желаний, тем больше свободным и наполненным ты себя чувствуешь. Именно этот принцип позволяет жить без предрассудков и зависти, которые не дают нам сосредоточиться на своей собственной жизни. Потому что жизнь зачастую проходит в стремлении владеть всем тем, что имеют другие. Но, как говорили мудрецы, изобилие разрушает душу и закрепощает ее, а душа нуждается в свободе. Люди так устроены, что материальное богатство они считают отражением своей жизни, доказательством того, что они существуют. Чем больше у них всего, тем безопаснее они себя чувствуют. Жизнь множества людей заканчивается в окружении тонн вещей, к которым они не привязаны и которые им не нужны, потому что они так и не решили, что с ними делать. У них не хватило смелости отдать их, продать или выбросить. Люди оказываются более привязаны к прошлому, забывая о настоящем и не видя будущего. Но богатство человека измеряется числом вещей, от которых ему легко отказаться, потому что не мы владеем вещами, а они нами. Спросите себя сейчас, что усложняет вашу жизнь, а что наоборот делает ее более счастливой и наполненной. Как вы себя ощущаете в своем собственном доме? Известно, что наш дом – это продолжение нас самих. Это то место, которое влияет и на духовное, и на физическое состояние человека. В доме главными должны быть не украшения, а люди, которые в нем живут. Больной дом – это когда шкаф ломится от одежды, а носить при этом нечего. Холодильник заполнен просроченными продуктами, а морозильник похож на Северный полюс. Это когда с книжной полки ни одна книга не просится в руки. Попробуйте представить пространство, в котором вы живете, с минимальным количеством вещей в чистых комнатах, полных свежего воздуха. Если вы почувствуете внутри себя более свободным и счастливым, тогда постарайтесь избавиться от как можно большего количества вещей. Постарайтесь не дать им себя захватить. Сделайте ваш стиль в одежде более практичным, дом более комфортным, а распорядок дня менее загруженным. Вы увидите, как станете смотреть на жизнь более легко и спокойно, а значит и более счастливо. Пусть мир и радость наполняют ваши дома и сердца сегодня. Всего вам хорошего!